Всем привет! Вы на Климином канале. Мы играем в 99 ночей в лесу в реалу. Яся, тотали! Яня, где фига дерево у Клима? Клим, откуда такое дерево? Если вы не знаете, надо растапливать костер. Давайте растопим. Давайте! Чтобы олень-людоед нас не скушал на обед. Если у нас бесконечный уровень костра. с вами был Клим и все эти... С нами...